Сереж, Чё? у меня кран потек, не закрывается. Иди сделай. Я тебе сантехник, что ли? Сереж, Ну что у еще? нас что-то то лампочкой, то ли перегорело, то ли я не знаю. Свет не включается в туалете. Я тебе что, электрик, что ли? Сереж, что-то у меня дверь не закрывается вплотную. Посмотри, а. Я тебе что, плотник, что ли? Привет, дорогая. Слушай, что за чудеса? Свет горит, вода не течет, дверь закрыта. Кто все это починил? Да, сосед приходил. Все починил. И сколько он запросил за ремонт? Ну, сказал. Или натура, или песню пой. Ну и что ты спела? А я тебе что, певица, что ли?